Я же говорю, то, что уже это. Джиммики рулит. Сейчас папа тут наведет марафон. Ничего, как скользко, да, вообще жестко. Там можем не подняться. Раздатки вообще все понижались, все шестеры не поменялись. Все другое вообще. Вот уже нарыл. Да? Сейчас нароют и все. Да пускай роет, пускай роет. Не роется, но асфальт. Ой, лед.
Задом даже заезжает.